По информации Амурского ЦГМС, 15 июня на территории области ожидается очень сильные дожди, сильные ливни с грозами, порывами ветров до 18 метров в секунду. В этот период на территории области повышается риск возникновения аварий на объектах жилищно-коммунального хозяйства и энергетики, нарушения транспортного сообщения. При формировании дождевого паводка возможен риск потопления низменных участков местности, дорог местного значения и земель сельхозназначений. В этот период гостям и жителям Амурской области рекомендуется отказаться от длительных поездок, соблюдать меры безопасности. В случае возникновения нештатных ситуаций обращаться на телефоны экстренных служб 101 и 112.